Я уже решил, Аде. Пусть будет галкой. В честь ловкой птицы из моего детства в Суонси. Ловкая птица, а? Скажи, тебя задело, что я взял Брик себе? Я привык к такому обращению со стороны тех, у кого светлые лица. Верно. Тебя бы мало кто признал как капитана. Так какая должность загладит мою неловкость? Буду квартирмейстером, не меньше. Пусть так. А найдется ли у квартирмейстера совет для его капитана? Стоит высадиться перед Насау, набрать воды, сходить на охоту. Что ж, резонно, друг. Решено. Будем искать спокойное место. Я кое-что приметил в трюме. Порох и пара пистолетов. Если удастся, смастерю вторую кобуру. Неплохо. Что здесь смешного? Может, поговорим о состоянии корабля? Проблемы? Я прошелся по батарейной палубе и был поражен зрелищем. Фитильные пальники в куче. И один из них все еще тлеет. Черт! И здесь же рядом две бочки с порохом стоят бок о бок. Одной искры хватит, чтобы взорвались. Мы их уберем подальше. Что до пушек, их, считай, нет вообще. Жерло нужно прочищать. Они забиты ржавчиной. Банники похожи на острые ножи. А канаты насквозь прогнили. Если кратко, нам нужно снаряжение хорошее. Бой не выиграть насмешками и криками. Так что о своем оружии надо, конечно, беспокоиться. Но и не забывай о галке. Да, верно. Мы должны держать корабль и команду в отличном состоянии.
Капитан на вахте. Поймаем ветер! Седлаем ветер! Ловим шквал! Блин! Подходящая дистанция! Там! Ха-ха! Да, так их! Что, хороша водичка? Запивай, парни! Остальное потом! In Amsterdam there lived a maid, and she was mistress of her trade. I'll go no more a roving with you, fair maid. A roving, since roving's been my rule, I'll go no more a roving with you, fair maid. I asked this maid, did no walk part well, what I do say. I asked this maid out for a walk, that we might have some private talk. I go no more a roving with you, fair maid. A roving, since roving's been my rule, I go no more a roving with you, fair maid. Then a great big Dutchman rammed my bow part well, what I do say. Рифы марселяем, Марселя! Рифы на фоке! Трави! Трави! Марсели, гроты убрать! Так бы всегда.
Mm.
Здравствуйте. Эй, капитан, все нашел? Моим исканиям нет предела, друг. Но я смастерил себе кобуру. Теперь мне нужен для нее пистолет. Вот. Из трюма, как ты и сказал. Чуть больше трубки. Но сойдет. Ну, мы отдохнули? Или же постоим еще? Поднимем якорь. Команде не терпится попасть в цивилизацию. В Нассау нет цивилизации. Зато там можно повеселиться. Thank you.
отдать! Круче к ветру! Стойки вниз! По местам стоять! Спустить все, кроме гротов! Ослабить без убавляй от ветра! Подобрать паруса! Поймать ветер! Бросок петлей! Поднять паруса! Марселя! Брамселя! Бом брамселя! Леселя! Рифить все марселя! От ветра! Убрать все паруса! Живо! Отдать гроты! Все наверх! Сокол, пошли! Все паруса отдать! He climbed up through the sky and got to the top. Мы столкнемся! Тяни, живее! Очень скоро у вас появится компания! Гроты, парни! Пусти парень из бака! Меньше ход! Убавь парусом! Эй, на вантах! Паруса убрать! Отдать скорости! Все наверх! Отдать паруса! Еще парусом! Бою готов! Не стреляю! Все паруса! Мы врежемся! Свиник! Меньше! Спустить паруса! Блин!
Пошли! Плохие водички! Роты отдать! Вперед! Паруса бросают! Шевелись, черти! Давай, капитан Вонючка, скажи, что я арестован. Ну скажи! Твои братья? Давай, беги, псина, беги к хозяину! Да, мы все были приватирами, пока шла война. До встречи!